Всем привет, друзья! Сегодня на обзоре видеорегистратор Xiaomi 70 Mi Pro. Так, что у нас сзади, посмотрим. На характеристики. Как видим, продукт 70 Mi Smart Dash Cam Pro. Видеорегистратор. Литий-полимерный аккумулятор. Поддерживает Android от 4.4 и iOS 8. microSD до 64 гигабайт. Класс 10. Итак, это сам регистратор. А это модуль GPS. Как видим, написано модуль GPS Xiaomi 70 Mi. Итак, посмотрим, что внутри. Сразу говорю, открыто, потому что в магазине я проверял, рабочий или нет. Так, сам регистратор в такой коробочке. Наклеечку я сразу убираю. Камера. Камера немножко должна регулироваться. Когда на окно наклеим, будет регулироваться. И сразу, наверное, распечатаю и модуль. Модуль GPS. Для чего он нужен? Он будет предупреждать потом на дороге, если мы быстро подъехали к машине или какие-то повороты там опасные. В общем, должен быть говорящий. Но это я потом испытаю, будет видно. Сейчас пока. Вот он сам модуль. Наклеечка, на которую он крепится. Ну, подсоединю его сразу. Так, модуль установлен. И посмотрим, что еще в комплекте. Так, в комплекте. Ага, это, я так понимаю, у нас наклейка антистатическая. И, кстати, даже написано тут все на русском языке. Комплектация. Интеллектуальный профессиональный видеорегистратор 70 Mi. Внимательно прочитайте это руководство перед использованием продуктом и храните его в надежном месте. Все это не выкидываем, пока в сторону отложим. Инструкция из эксплуатации. Как видим, даже на украинском. В общем, тоже почитаем потом. Что еще? Скоро понадобится. Так, зарядка от прикуривателя. Так как наш видеорегистратор будет снимать только когда он подключен к сети питания. На аккумуляторе он только будет снимать в случае, например, удара. В нем есть G-сенсор, который запустит запись в течение, там, кажется, 1 минуты. Но это я все буду тестировать. А пока входящее напряжение от 12 до 24 вольт. На выходе получаем 5 вольт, 2,4 ампера, а второй выход 1 ампер. Максимально 3,4. То есть вот этот выход красный 2,4, а вот этот 1 ампер. Можно заряжать телефон. Так, и что у нас еще? Еще должен быть кабель. Итак, вот такой вот кабель. Длина его, кажется, должна составлять 3 метра для того, чтобы его хорошо проложить по салону.
Так, ну вроде бы все открыли. Сейчас подключу к питанию наш регистратор. Ну и попробуем его поклацать и подключить к смартфону. Итак, карточку я вставил. Не знаю, нашел у себя 2 гигабайта пока для проверки. Что 32 где-то валяется. В общем, попозже найду. Пока вставил 2. Не знаю, будет с ней работать или нет. Так, и вставляю, подаю питание на нее. Так, питание подали. Ага, и наш, как видим, наш регистратор заработал. Сейчас посмотрим, что он пишет тут. Так, приветствуем. Каждый день. Дальше нажимаем. Индикатор запись в обычном режиме. Зеленый, когда синий режим без записи. Красный ошибка. Ага, вот сейчас у нас, как видим, вот здесь синий. Так, дальше. Кнопка питания. Нажмите и удерживайте, чтобы выключить питание. Коснитесь, чтобы включить питание. Понятно. Системное время. Настраиваем. Так, время настроили. Наблюдайте за ТС на парковке. Выберите, чтобы открыть функцию видеонаблюдения на ТС на парковке. При ДТП во время парковки оно автоматически запишется в виде регистратора. Включаем. Отсканируйте QR-код, чтобы скачать и установить приложение 70 май. Так, приложение мы сейчас установим сразу. Пробуем на планшет сейчас поставить его. Так, взял планшет, можно телефон, на Android, без разницы. Как видите, Windows 70 предлагает сразу 70 май Dashcam Pro на русском. Выбираю. Какой из них пока не знаю. Ну, наверное, вот это вот 70 май. И устанавливаю. Так, приложение установилось, открываю его. Ну, надо зарегистрироваться. Сейчас сделаю быструю регистрацию. Так, в общем, зарегистрировался. Пользовательское соглашение принимаю. Так, и что нам теперь надо? Надо добавить устройство. Добавляем. Выбираем наше устройство. У нас вот такое вот. Нажмите кнопку настройку, чтобы перейти к настройкам. Выберите точка Wi-Fi, чтобы перейти к настройкам. Нажмите включить точку доступа, чтобы точка доступа Wi-Fi, в общем, открылась. Так, делаем теперь на регистраторе, да? Так, окей. Пожалуйста, отформатируйте карту памяти. Делаем форматирование, так как нам предлагают. Маленькая емкость карты. Замените карту. Да, вот в чем недостаток. То, что 2 гигабайта не потянет. Надо 16. Минимум 8. Сейчас посмотрим пример видео, записанный данным видеорегистратором. Запускаем нашу картинку. Как видим, качество отличное. Видно все хорошо. Видно, как проезжают автомобили. И номера у автомобилей, как видим, хорошо различимы. Если мы поставим на паузу, мы можем без проблем увидеть номер данного автомобиля. Ну, если, естественно, конечно, номер не испачкан сильно грязью. Если будет сильно запачкан грязью, тогда мы даже и без видеокамеры ничего не увидим. Итак, как видим, приблизим. Видим хорошо, достаточно различим номер. Качество, я считаю, на высоте. Картинка детализированная. Видно хорошо слева, справа все. Вот, в общем, вот такой вот пример. Итак, видео, если понравилось, обязательно подписка на канал, лайк. Всем пока, друзья!